Ужас. Тихо, тихо, тихо. Все, Камила? Чего чихаешь? Ей кайфово с тобой. Апчи. Камика. Апчи. Камила. Камила. Апчи. Ну. Тихо, тихо. Она думает, что вы делаете. Тихо, тихо. Ай, молодец. Сколько соплей в ней. Как она думает? Тихо, Расул. Тихо, тихо. За платочек не Сейчас, сейчас. Давай еще раз. Ками, ками, ками. Да. Это хорошо. Сейчас надо еще пока. Сколько соплей вышло? Здесь платочек. Камила. Камила. Да, мила. Вот первый раз конкретно. Ну, из этого у нее насморк не проходит. Она же не может. И вот здесь у нее в этом. Мама, вот сопли. Из-за этого. Из-за этого у нее хрип вот этот. Она глотает.